Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Надеюсь, это наше сердце говорит. Конечно же, подделать слова в нашей жизни – это легко. Но чтобы сказать искренне, это уже намного труднее – но вернее не труднее. Если это жизнь твоя, то на самом деле оно произвольно уже производится. Слова твои говорят совершенно по-другому. Я вспоминаю, как тоже сегодня вспоминали, как Бог сходил, как Духом Святым сходил. Я тоже помню, да, особенные переживания, молитвы. И когда Бог сходил Духом Святым, то после собрания выходишь, и ты не можешь говорить на русском языке. У тебя не получается. Ты хочешь, но не получается. Разум твой говорит, а все внутренность твоя по-другому. Я помню, даже как-то вышел, и кто-то звонит по телефону, и я уже, знаете, отвечаю, и вместо того, чтобы сказать «Алло», говорю «Слава Богу». Вот, вместо того, чтобы сказать «Извините», говорю «Аллилуйя». Я понял, что надо быстрее бросать трубку, бо я не знаю, кто это даже звонит. И когда это во внутренности твоей, то оно так будет происходить, это суть. Знаете, когда там ангелы, и они говорят, свят, свят, это не пленка, которую записали, и ты можешь включить. Она постоянно тебе, у нас любит пастор, говорит, если там группа какая-нибудь приедет, говорит, если хотите, чтобы ее еще раз послушать, то купите у них что-нибудь. И она вам и утром, и вечером, и днем, и надо, если ночью, она вам будет все время играть. Но знаете, не так у Господа. Если Он говорится там про святость, то это подобно, как однажды, может, кто-то приезжает, какую-то определенную местность. Я знаю, даже сюда, в Беларусь, приезжают из Казахстана. Недавно знакомые рассказывали. Они увидели лес, знаете, они просто, но ну, не ходили, вот так просто глаза открытые были. У них нету леса, но они там как-то по-другому это все видят. И они восхищаются. И это произвольно их восхищение, подобно и ангелы, когда а вдруг видят Господа, она видит еще одну грань той милости или славы Божьей, и их чудес и действий Божьи, и вновь у них восклицание, свят, Господь, ты другой, ты отделенный, ты не похожи ни на кого из нас. И мы благодарим за это нашего Господа. На самом деле никто не может так представить, но чтобы вот этот конец был хорош, чтобы это воскресенье предстоит определенное... Действия. Я так сегодня рассуждал, вспоминали и сегодня и вчера уже на ночной вот этом служении ночном такое вспоминали про Авраама, вспоминали про то, как он шел, каким он путем шел. Я вспомнил, как один уверовал грузин, и он искренне уверовал, покаялся. Не все так легко было, и Бог начал давать, он начал проповедовать, свидетельствовать. И он много свидетельствовал, Бог являл чудеса, являл такие в его жизни определенные моменты, знамения. И говорит, и его сын, который тоже вместе с ним видел это все, смотрел, он начал отступать. Он начал говорить. И знаете, что он не хочет ходить в церковь, не хочет такое какое-то тяжелое состояние. И отец начал уговаривать его, утверждать. И однажды сын сказал, говорит, Папа, вот ты мне скажи, вот искренне, вот ты только искренне, если тебе вот Бог скажет, как Аврааму, меня принести в жертву, что ты сделаешь? Принесешь или нет? Вы знаете, вот если к вам подойдут искры и нужно искренне ответить, лукавство тут не пройдет. Если мы настолько любим Господа, настолько делаем и Отец говорит: знаешь, сынок, я очень люблю Господа. Я говорю: И Авраам не просто ненавидел Сына, что мог на него занести руку. Он его сильно любил, но Он знал, какой может быть конец. Он знал Господа, Аллилуйя! Он знал, что в конечном итоге будет, что в конечном итоге будет воскресение. Это откровение уже пришло Аврааму, за что слава и благодарение. Но это откровение приходит тоже в определенных обстоятельствах. Я вчера говорил, когда-то Христос вошел в храм, и там была очень сильная структура. Там очень было сильно, вы знаете, развито тоже, предверие Пасхи, все так красиво делалось. Он даже вчера тоже нас напомнил об этом, все мылось, все делалось, и мы все это делаем, и даже, даже по-человечески это делаем, окна помыли, все, уже радость какая-то уже тоже, что, что ничего не грязные будут, тем более пред Пасхой. И все это хорошо, но Христос, когда пришел, и Он увидел все это, кажется, легкое состояние, там все было для того, чтобы легче, удобнее было, и вдруг Он в это выгоняет и говорит, не делайте этом домом торговли. Дома Отца Моего, не делайте домом торговли. Вы знаете, вот это особенное состояние. Вот сегодня Дух Святой тоже для нас стучится. Что у нас сегодня? Какой у нас сегодня внутренность? Что оно ищет? Что оно сегодня в нашей жизни? имеет. Может, это тоже дом торговли уже стал. Мы Богу на это воскресенье, на эту Пасху обязательно придем. А Бог нам что-то сделает, сохранит нас, дороги, зарплату увеличит, что-то еще сделает. А вот если я сейчас помолюсь, то, наверное, ну, что-то будет хорошее у сына моего, у дочери моей. Наверное, никуда куда-то поступят, что-то еще сделается, братья и сестры. Не ради этого мы сегодня приходим. Здесь есть Отец, и Он хочет иметь с тобой и со мной особые отношения, за что слава и благодарение. Я хотел бы, чтобы сегодня это воскресенье было в нашей жизни с чего-то больше. Ученики потеряли не просто какие-то перспективы, надежду, но пошли первые не ученики, а прошли, помните кто? Женщины. А у них какие-то были другие отношения. И когда-то Мария, она разбила вот это мира и помазала, и приготовила, как Христос сказал, приготовила она уже к погребению. И все начали возмущаться. Ну, нужно было, может, заплатить, ну, продать, и, ну, дать нищим. Это разумно же. И мы сегодня даже так делаем. Это же разумно. Но Христос дальше сказал, все вы соблазнитесь в эту ночь. Вы что-то не увидели. Все вы предадите. Да, и ты, Петр, который тоже посмотрел на логику свою, ты не увидел важного. Эта Мария вдруг стала, это, знаете, как проверкой для этих апостолов. Она делала это по одной причине. Потому что там не мира было ценно. Не нищий там был ценен, Христос, с которым нужно иметь близкие отношения, за что слава и благодарение, и для нас Пасха – это Христос, который заклан за нас, это то действие Божие. И если сегодня мы в собрании не переживем с ним отношений, общения, мы можем хорошо поздравлять, хорошо действовать, что-то значит не так. Недавно тоже был у нас один брат старец, и он говорит, ему дети предложили поехать в Израиль. Он говорит, а что там мне делать? Я уже и так в старости, ну, говорю, там, ну, посмотришь, как там то Христос, ну, хорошо, ну, приеду я, ну, поселите в хорошем отеле, там, кормить буду, там, очень хорошо. Ну, пойду я в эту Галилею, и что я там? Христа найду, посмотрю, там его нету. Ну, пойду я еще куда-то, и там посмотрю, и что там? Он есть, тоже нету. Говорит, Христос у меня не там. Христос, когда я склоню колени, когда начну исполнять Его волю, Он там есть живой. Аллилуйя! И когда-то Он ученикам сказал, не будьте, может, в Иерусалиме, но где? Он говорит, я предваряю вас там, в Галилее, его не здесь, как он сказал, там, в Галилее, ожидайте его, он придет, вот это для вас должно быть воскресением. Не просто факт того, что женщины вам кто-то рассказал, может еще кто-то рассказал о той жизни, с особенной жизнью со Христом. Но вопрос сегодня, ну о мне и тебе, а сегодня, когда сейчас в этом собрании есть Дух Святой, он сегодня имеет возможность подойти тебе, открыто ли сердце мое и твое, сегодня к этой особой истине, чтобы эта жизнь Его вошла в тебя и в меня. И я знаю, Он сегодня стучится. Аллилуйя! Он на этом месте, дорогой брат и сестра, Он хочет сделать праздник тебе и мне, за что слава и благодарение. И дальше, когда Он разогнал этих, вы знаете, овец, может, этих уже столы опрокинул, Он что-то сделал. Кажется, такое событие. Вот Христос бы к нам пришел, а? в дома наши. Что-то, может быть, по-другому поменялось. И когда он дальше это сделал, ему задали вопрос, каким знамением докажешь, что ты так можешь делать? И дальше он раскрыл саму суть. Разрушьте храм сей, и я в три дня воздвигну его. Разрушьте храм сей. Ему сказали, этот храм 46 лет строился. Как ты можешь воздвигнуть его в три дня? А он говорил, о теле. И после воскресения ученики Его вспомнили это и уверовали. Он говорил о теле Своем. Брат и сестра, какой сегодня у тебя сейчас храм? Брат и сестра, что сегодня дорого в нем? Торговля, отношения. Я приду в церковь. Это неплохо, что мы приходим в церковь. Это неплохо, что мы, может, какие-то делаем возможности, посты, молитвы. Это все хорошо, но какая цель? Этих торговых отношений. Или сегодня здесь, на этом месте, есть Отец, Аллилуйя! И есть Тот живой, который может в Твоей жизни говорить. И если ты сегодня с Ним переживешь, сейчас переживешь Его отношения, Его близость. Я знаю, Бог Он не оставит, Он даст свое благословение и даст свою милость. И читаю Слово Божие, мы будем молиться, Глава 28 от Матфея. Написано в пятом стих, «Ангел же, обратив речь женщинам, сказал, не бойтесь, ибо знаю, что вы ищете Иисуса распятого. Его не, нет здесь, Он воскрес, как сказал, пойдите, посмотрите место, где лежал Господь, и пойдите скорее, скажите ученикам, что Он воскрес из мертвых и предваряет вас в Галилее. Там его увидите, вот я сказал вам». Вы знаете, опять очень интересное вот это место. Я предваряю вас Галилей для какой цели? Есть место, где Бог тебя ожидает и место, где Бог хочет, чтобы ты остался дожидаться. И в этом собрании есть тоже какая-то цель, куда мы сегодня пошли своими, даже теми же мыслями, желаниями своими. Мы здесь что ожидаем? Сегодня Бог вновь возвращает туда. Что там произошло? Там было и начало. Там были определенные обстоятельства, не буду сейчас углубляться в это, но там были какие-то моменты жизни, и дальше там они жили, там они находились. И Христос говорит, я туда приду, в эти ваши обстоятельства, и я заговорю к вам, но ваша цель – ожидать. Мне хотелось бы, чтобы после этого праздника мы, каждый из нас, мы в этой тайной комнате ожидали Его в этих наших особенных трудностях, переживаний, мы ожидали Его. И я знаю, Он придет воскресший, Аллилуйя. Он придет, слышите, Он совершит над тобой, надо мной действие. Может, тебе не все понятно. Непонятно, почему так храм разрушается. Почему именно так идти этим путем, когда видишь, как дети отходят. Можно было по-другому как-то, знай. Путь истины Божий, он все равно восстановится и придет еще это особенное время и особенная милость. Давайте помолимся. Аминь.